Проектирование модели энергоэффективного универсального фрезерно-печатающего станка Leonardo 1.0 для обработки искусственного мрамора. В проекте решены следующие задачи. Выбрана технология изготовления искусственного мрамора в условиях Крыма с минимально нанесенным ущербом его экологии и экосистеме. Определена стадия, на которой искусственный камень обрабатывается с наименьшими энергозатратами при сохранении формы нанесенного фрезерованного рисунка. Найдено оптимальное конструктивное решение для построения станка. Принятые комплексные меры по энергосбережению, выбор стадии обработки, выбор инновационных асинхронных двигателей позволили выбрать систему энергопитания на базе солнечных батарей. Разработанный принцип функционирования фрезерно-печатающего станка для обработки искусственного мрамора в стадии неполного отвердевания не имеет аналогов в технологиях по обработке естественных и искусственных камней по данным источникам доступной информации. От механизмов Леонардо да Винчи До роботизированных фрезерно-печатающих станков